Здравствуйте, уважаемые друзья! Вы смотрите телеканал «Союз». В эфире программа «Беседы у камина». И мы продолжаем обсуждать с епископом Сыктывкарским и Воркутинским Петеримом самые острые и интересные вопросы. Владыка, здравствуйте. Здравствуйте. Божие благословение всем телезрителям. Владыка, в прошлой программе мы затронули различные политические волнения, общественные демонстрации, шествия и так далее, и так далее, и так далее. И мы перешли в 2012 год, и все как-то так происходит, что нет расслабления. Тут еще средства массовой информации нам говорят о том, что заканчивается календарь мая, наступил 2012 год, год последний, год какого-то там непонятного дракона, и все это, в общем, даже очень здорового человека может привести к тому, что он начинает задумываться об апокалипсисе, о конце света. Какие настроения у вас с 2012 годом связаны, и есть ли вот эти апокалиптические настроения? Да, действительно, это только признаки апокалипсиса, настроения, и надо отличать это пришествие самого апокалипсиса. А настроения могут быть максимально приближенные к апокалипсису, а такие уже были в истории, как строительство Вавилонской башни, всемирный потоп, скажем, советская власть у нас в стране, когда эта мифология настолько уже проникала, этот образ социальной защищенности проникал в наше сознание, да? Потом все это дало метастазы определенные, все это рухнуло. И сейчас, когда навязывается образ гороскопии, знаков зодиака, так сказать, пришествие этого дракона, связывают с тем драконом, который выходит из моря в апокалипсисе Иоанна Богослова. Конечно же, нужно, оно даже не Иоанна Богослова, а откровение Божие. Это просто мы так говорим, что при Иоанне Богослове. Но, конечно же, люди должны знать, что это только признаки. И вообще, когда апокалипсис наступит? Когда будет торжество зла. У гения. Гений даст социальную защищенность, которую еще римляне просили, хлеба и зрелищ. Что людям нужно? Социальная защищенность, чтобы у всех был хлеб, поесть, одеться, обуться и зрелище. Вот что человеку надо. Они прямо ходили и бегали за римским императором. Вот это нам надо. А то, что во всем мире там где-то кто-то страдает или там переменить внутри себя убеждения, никого это не волновало. Ведь Христос пришел переменить внутреннего человека, а Антихрист придет переменить внешнее его вообще бытие. То есть внешняя социальная защищенность, как и есть за границей, да, у нас во многих странах. А смотришь, при этой защищенности в Германии мои знакомые поехали вдвоем, расстались. Поехали с семьей, семья развалилась, при том, что дали многокомнатные квартиры, дали социальные все льготы. А почему это? Внутреннего человека нету. То есть, когда человек именно созреет к этому внешнему всему, тогда как раз и будет конец света, и будет апокалипсис. То есть, созреет человек. Вот это наша вообще теория, скажем, да, это прямая восходящая или нисходящая. Или совершенство человека, или его деградация. Здесь же, видите, совершенно другие учения. Все на круги своя должны возвращаться. Спираль, так сказать, во многих религиях мира. Вот что истинную веру отличает от ложных. Именно вот это, что спиралевидно. Ну что, значит, во грехах родимая мать моя, значит, когда-то я должен к этому греху и возвратиться по этой спирали. Такое учение церковь отвергла. И действительно, вот это навязывается в этот год дракона именно. Я говорю, что это не православное совершенно вероисповедание, а это именно вероисповедание. Так же, как навязывалось во время советское время, полно предостаточно различного оккультизма. Только говорили, что Бога нету, только говорили, что религии все это мифология, а на самом деле оккультизм, ой-ой-ой, при советской власти как навязывался людям. Ну, поэтому советская власть очень сильно боялась церкви, да, как источника света, который может разрушать. Да, и подвергала критике, и подвергала цензуре. То есть была полная цензура на Господа Бога нашего.
Но, вы знаете, очень любопытно, вот, что касается с драконом, да, 2012 года, вот на Украине православная церковь так призвала своих прихожан заменять, значит, вот все изображения этого дракона на икону Георгия Победоносца. Как мы знаем, где он на коне пробивает копьем вот этого вот самого дракона. Ну, может, это как-то защитить нас от... Знаете, очень мудро, очень мудро. Я удивился, когда своими переписчиками в интернете более 4000, и вдруг мне на страничку сбрасывает, там с Рождеством, с Новым годом, а открытка-то и не с Новым годом, и не с Рождеством, а где Георгий побеждает дракона. Я думаю, а что это такое? 5-е, 10-е поздравление такое. А это вот реакция на этот год дракона, именно на неправославие, именно православным атрибутом. Давайте поздравлять не с годом дракона, а с Георгием Победоносцем, который нашу страну покровительствует, в гербе нашей страны является, что этот змей побеждается, что не надо этому змею, этому дракону молиться, не надо его почитать, не нужно его там вместо снеговика и Дед Мороза, Снегурочки, снега лепить в своих дворах, а нужно его пробивать именно копьем веры нашей, православной веры. И изучая закон Божий в школах, пусть это будет ОПК, да, но изучать с мальства, уже знать, что должно быть в душе Отче наш, в душе должны быть наши все догматы веры нашей православной, и тогда человек будет защищен от этого оккультизма. Сейчас нас смотрит многомиллионная аудитория по всей стране, нашей большой, за пределами ее. Быть может, у кого-то сейчас возникает определенная мысль, что я вот от греха, от этого общества лучше убегу подальше. Лучше убегу. Но это фанатизм от слова фанатос или смерть. А смерть, она и есть смерть. Фанатик, он есть фанатик, приводящий к смерти. И к смерти порой даже физической, как те затворники пензенские или те, которые уходят в леса. То есть это было во все времена. И с фанатизмом всегда здравомыслящие люди боролись. Потому и есть святые отцы, поэтому и есть евангельское толкование святых отцов. И нужно иметь в виду, что здравомыслие всегда было на первом месте. Всегда. Нужно блаженно, как говорится, блажен человек рассуждающий. Обязательно нужно вкупе с иерархией, вкупе с соборностью нашей церкви решать все основополагающие такие проблемы или какие-то вопросы. Я думаю, что те, которые так фанатично рассуждают, и в том числе с наступившим этим годом, и с этим знаком зодиака, который мы не хотим, не признаем, вот. Я думаю, нужно просто спокойно относиться к этим вещам, что терпение, молитва и труд все перетрут, как говорится. И будь проще, и там будет ангелов соска. Все это мудренное, оно приводит, вот это самомудрование, вот, оно и приводит к таким вот заблуждениям человека. Я не видел никогда, чтобы человек пришел к фанатизму, этой смерти духовной, интересной, прелесть, то есть это состояние, когда сам человек себе льстит, он сам себе замыкается. Не видел такого, когда человек был общественник по-настоящему. Не так, что вот я ваш гуру учу, а вы тут меня слушаете, я умный, вы дураки. А вот именно когда этот человек, он вкупе со своим архиереем, собором духовенства, я не видел, чтобы он в прелесть такую входил. Потому как человек этот все равно, он мнение другого послушает. И большинство людей не бывают в таком состоянии. Все-таки у нас здравомысленное общество. Вот тот же пример, что люди начали поздравлять друг друга. Вот именно Георгия Победоносца поражающий. Вот наш народ умный, не надо о нем говорить, что он как вот наш народ православный, мы отождествляем с русским, ну пусть. Но, значит, больше православные наши народы, населяющие Россию, это мудрый православный народ. Вот больше интересует, вот меня, например, интересует вопрос, откуда все это? Вот я и хочу сказать, что людей как раз это и не очень привлекает, а это всегда навязывается. Вот с тех пор,
как стало все это навязываться, и народ наш все время находится в этой, так сказать, печали. Потому что, у нас литература, скажем, до 18 века практически была вся религиозная. Людям это нравилось. Люди молились и радовались, а они не желали. Потом литература эта стала уже подражательная западной, она классическая, прекрасная, скажем, литература 18 века, но все-таки уже она не религиозная, или не чисто религиозная стала. А в последнее время это же вообще никакой не стало цензуры, а народ этого не хотел. Когда эти все кошмары, когда все эти боевики, народ что-то требовал, это просто безобразие. Народ возмущается, между прочим. А все время, и в особенности с 20 века, нам все время что-то преподносят в навязчивой форме. И сейчас вот сколько раз говорили на научно-практических конференциях, здравосмысленные такие силы, как церковь, скажем, образование, культура соединенные вместе. Нас же никто не слушает. Или слушают там, немножко, или все переделывают. Но мы просим ОПК, скажем, в данный момент, или закон Божий, а нам навязывают там этику. Такая этика совершенно другая среда. Почему эта этика не образовывала ведь государство, а образовывала православная вера наше государство. И все время вот не мытьем, так катанием изменяют. Вот это как раз народное желание, народное хотение. Так что народ это не хочет, он это не приветствует. Но народ навязывает, народ получается в этом плане как бы оккупированный вот этими как раз или за ними стоящими. Так я думаю, что будет огромное количество появляться в этом году гуру, которые будут говорить, что они-то точно знают, в какой день и в какой час будет конец света. Что отвечать таким гуру? Очень много предсказаний сбываются у лжепророков, но от этого ложь их не становится правдой Божьей. Очень много. Что предсказал, и сбылось. А что не предсказывали те, которые жили при Иисусе Христе, лжепророки, или при Моисее были такие же пророки, те же чудеса делали, что Моисей. Но нас это не должно смущать, что вот эти как раз признаки апокалипсиса они во все времена были, а сейчас может быть обостреннее или больше их. Нас это не должно смущать. Мы все равно должны знать, что это лжепророки. Лжепророки. И то, что сбывается, их какое-то поизречение, проречение, мы не должны от этого человека поднимать на копья прославления. Ни в коем случае мы не должны давать им славу. Потому что мы в лице их как раз вот эти тенденции и запускаем. Мы же, когда будем это отвергать, и апокалипсис дальше отойдет, правильно? Потому что не признавать, как только сможет, как колдуньи, как Ванга, прочие были, так сразу же мы приближаем как раз апокалипсис. Это же надо понимать, что от нас многое зависит, что надо любить Христа, который говорит: придите ко мне, труждающиеся обремененные, Люди не идут. Большинство же ведь не идет. И, наверное, стоит вспомнить Евангелие, в котором сказано, что всего никто не ведает, только мы... и всегда Отец. Помнить, какого мы духа. То есть исповедь причастия, очищение собственное, всегда помнить, какого мы духа. И не идти на поводу духа этого дня, времени. Что это дух времени? Это есть дьявол. В чем бы он себя не проявлял. Владыка, я благодарю вас и будем надеяться, что, по крайней мере, наши телезрители спокойно и без всяких майи и драконов встретятся, проведут этот 2012 год. А я буду надеяться на скорейшую встречу с вами здесь у камина. Дай Бог, храни Господь всех телезрителей наших.